Спасибо большое, великолепно. Друзья, продолжаем. На сцену приглашается Мамедова Сабрина, город Новый Уренгой, Ямало-Ненецкий, автономный округ. Свободная птица. Птица парит в небе и за собой нежно манит. Ввысь улететь мне бы за облака и туманы, хоть на мгновенье птицей свободной стать. Я верю, я знаю, мечте моей сбыться, поднимется в небо и крылья расправит свободная птица. Ни грома, ни ветра она не боится, летает упрямо, сквозь туч караваны, свободная птица. Людям летать сложно, им не дана та свобода, но лишь на миг можно мне изменить ход природы и на мгновенье птицей свободной стать. Я верю, я знаю, мечте моей сбыться, поднимется в небо и крылья расправит свободная птица. Ни грома, ни ветра она не боится, летает упрямо, сквозь туч караваны, свободная птица. Два крыла за спиной, сердце чаще забилось. Я парю над землей, моя мечта осуществилась. Я верю, я знаю, мечте моей сбыться, поднимется в небо и крылья расправит свободная птица. Ни грома, ни ветра она не боится, взлетает упрямо, сквозь туч караваны, свободная птица. Спасибо большое, Сабрина. Внимание.